там пролетает над нами, на миг затмевая сиянье вселенной. Кто падает в жерло вулкана, чтоб завтра рекою беспечной потечь. Кто властвует равно над ветрами пустынь и царями людских поселений. Скажи нам, поэт, если сможешь облечь этот образ в певучую речь. Как сталинский сокол, как сталинский сокол. Уж как лететь так высоко, нырять так глубоко.